Радіо Запоріжжя продовжує свою роботу. В ефірі програма Орієнтир вироблена на державне замовлення. Студій, автор і ведучий Мирослав Бережний. Вітаю вас! Вихід підприємства агропромислового комплексу України на ринок ЄС здатний принести багато вигод для економіки нашого регіону та створити нові можливості для розвитку малого та середнього бізнесу. Певні перешкоди та труднощі пов'язані з цим процесом неодмінно будуть, проте їх подолати можливо. Переконаний виконуючий обов'язки президент американської торговельної палати в Україні Тарас Качка. выход на рынки Европейского Союза, выход на любые рынки сельскохозяйственной продукции очень забюрократизирован, потому что это связано с вопросами безопасности продукции питания, это вопросы сертификации, вопрос сопровождения необходимыми документами, как продукции растительного происхождения, так и продукции животного происхождения. Но а в целом украинская продукция, например, там, продукция растительного происхождения, такая как зерновые, масличные культуры, Украина и так продает очень много, и в том числе продает очень много в Европейский Союз. Наибольшие вопросы, наибольшие, скажем так, сложности возникают с выходом продукции животного происхождения, потому что к этой продукции выдвигается очень много требований по вопросам гигиены, по вопросам контроля за безопасностью продуктов питания. Но при этом, при всем еще как бы Европейский Союз, скажем так, сложный, но один из самых интересных рынков для продукции уже с наибольшей добавочной стоимостью. То есть здесь входит в игру не только соответствие требованиям, но и такие вопросы, как позиционирование на рынке, вопрос маркетинга, вопрос рекламы, вопрос понимания культуры рынков Европейского Союза. На думку вагівців, в середньостроковій перспективі можливо зупинити спад і забезпечити стале зростання промислового виробництва шляхом підвищення конкурентноздатності продукції вітчизняних компаній. Ефективною ж рушійною силою, яка здатна сьогодні запустити у хід цей механізм економічного зростання, є створення кластерних об'єднань у сфері мало та середнього бізнесу у рамках проектів міжнародної фінансової та економічної підтримки. означает голова правления областной спилки предприемцев Порада Ирина Лех. Кластер – это такой сравнительно новый тип объединений, который отличается от предыдущих ассоциаций, трестов, объединений профессиональных тем, что объединяются не только организации бизнеса, как обычно бывает в профессиональных ассоциациях, а объединяются и представители власти, и науки и представители средств массовой информации. То есть все те, кто заинтересованы в конечном продукте. И второй момент, чем отличается кластер от других общественных объединений, тем, что он имеет такие цель конечный продукт. Потому что если, например, ассоциация какая-то ставит за цель защиту прав и интересов членов этой ассоциации, то кластерное объединение в результате своей деятельности хочет видеть какой-то абсолютно новый инновационный продукт, который мог бы дать возможность развиться всем членам кластера. В нашем случае, если говорить о сельскохозяйственном кластере, то это, например, наши очень вкусные помидоры и огурцы из Каменко-Днепровского района, которые известны всей Украине и за ее пределами, но на самом деле очень мало кто из нас видит их в магазинах на прилавках. Мы видим турецкие огурцы, мы видим египетскую картошку, мы видим польские яблоки, но мы не видим собственных продуктов. На самом деле это вопрос не очень простой. Для того, чтобы не только вырастить, но и продать эти продукты, правильно продать, так чтобы они не портились в любой сезон, их продать правильно по документам. Для этого нужно провести определенную работу. И вот как раз этой работой занимаются проекты технической помощи международные. И мы могли бы вместе с такими проектами создать продукт, который мы условно назвали Купуй Запорийский. То есть продукт, производимый на территории Запорожской области, аналогов которому нет на большой территории. Для того, чтобы эту работу начать и продвинуть, нам нужна помощь и поддержка. И не только власти, а, возможно, и международных доноров. Вот как раз для этого создаются кластеры, для того, чтобы привлечь и внешнее финансирование, и финансирование каких-то внутренних партнеров, инвесторов, и понимание власти, и содействие этому проекту, и интерес для всех членов цепочки. В основі досягнення стійкого зростання промислового виробництва лежать можливості угоди про асоціацію та режим вільної торгівлі з ЄС. Певні перешкоди, які можуть зустрітися на цьому шляху, звичайно, є. Проте дехто схильний їх перебільшувати. Поліпшити ситуацію покликаний інформаційний проект представництва ЄС Запоріжжя, територія можливостей, який став результатом копіткої аналітичної роботи в рамках Всебічної консультативної допомоги Україні, говорить керівник проекту Марина Дадінова. Проект «Запорожье. Территория возможностей» — это первый проект на региональном уровне информационный, целью которого является обеспечить доступ к объективной и актуальной информации о возможностях, которые открываются для региона конкретного благодаря Ассоциации Украины с Европейским Союзом. Первые два региона участвуют в этом проекте — это «Запорожье» и «Херсон». Но мы с «Запорожьем» начали раньше, поэтому «Запорожье» стартует первым вместе с общественными организациями, с медиа мы определили самые актуальные вопросы, темы, опасения, мифы, с которыми интересно было бы поработать, которые интересно было бы осветить для того, чтобы предоставить актуальную и объективную, прежде всего, информацию. Мы ожидаем, что данный проект станет первым шагом, но очень важным, который заложит фундамент для объективного освещения возможностей, которые предоставляет Ассоциация с Европейским Союзом для местного бизнеса, для местного населения. Наш проект станет таким первым маленьким шагом, но в большом большое дело развитие региона, экономики региона, социальной сферы региона. Благодаря поддержке Евросоюза, благодаря внедрению новых стандартов, новых норм. Соглашение об ассоциации с Европейским Союзом является всеобъемлющим документом, который регулирует очень много сфер деятельности. Это как и гармонизация правового поля, приведение наших норм в соответствии с европейским законодательством. Это обеспечение больших экономических свобод, это снижение регуляторного давления на бизнес, что позволит развиваться ему более эффективно, быть более динамичным, открыть для себя и Європейські ринки слідувати на Росії, здавати нові місця робочі в Україні в регіоні. Конкретно показувати на що собственно, способен українські производитель на міжнародному ринку. Стимулювання підприємства агропромислового комплексу до експорту продукції в країни ЄС має важливе значення для розвитку і вирішення ряду проблем економіки України і нашого регіону, зокрема, зрештою підписання угоди про асоціацію з ЄС для нашої держави не є кінцевою метою. С ней только начинается рух Украины до раскрытия собственного потенциала у сфере предпринимательской деятельности, означает заступник главы миссии посольства Великобритании в Украине Мартин Дей. Я уверен, и правительство Великобритании уверено, что соглашение обоссается в пользу Украины и в пользу всех членов Европейского Союза. И то, что я хотел бы добавить в этой связи, это факт, что для Великобритании, для нашего правительства, мы считаем, что соглашение об ассоциации является первым шагом на пути евроинтеграции. И если Украина будет выполнять в будущем все условия членства, и если украинский народ этого хочет, так мы надеемся, что в будущем Украина станет полноценным членом Европейского союза. На мой взгляд, соглашение об ассоциации открывает две многие возможности для украинских фирм и предпринимателей. Речь идет о самом большом рынке, едином рынке на свете. Рынок 500 миллионов богатых потребителей. Так есть огромная возможность. Конечно, я не могу сказать, что не будет конкуренции для украинских фирм. Но в этом году украинский экспорт и вывозы уже увеличились. Это для меня показывает, что есть эта возможность. И будем надеяться, что украинские фирмы будут конкурентоспособны в этом рынке. Выслушали программу ⁇ Ориентира ⁇ выработанную на государственное замолвление. Желаем миру, злагоды вам и вашим родинам. Шановные радиослушатели, на все доброе.